Всем привет! А я вам хочу показать нашу детскую комнату. Пока наши девочки отдыхают в гостях у бабушки, мы с папой почти закончили ремонт. Осталось вот протянуть антенну, наклеить уголок вокруг окна. Ну и в принципе все. Все уже чистенько, все помыто. Осталось помыть окно. Окно грязное. Очень грязное. А, еще гардина у нас. Еще гардину прикрутить. Думаю, что будет какая-то легкая, может быть, органза. Еще плюс к этим рулонным шторам. Ну и все. А, Бесси вот пришел. Бесси! Вот такие обои. И пол. Такая, как состаренная доска. Очень красиво получилось. Сочетается отлично с обоями. Ну и все, теперь осталось дождаться нашу мебель. Скоро нам ее совсем уже привезут. И мы вам покажем, что у нас получится. Какая у нас получится комната. Всем пока!